окопы, огневые позиции, боеприпасы, экипировка, каски, ну и так далее. Вещи. Так вот, к чему я веду? О том, что я говорил, что мы тут нашли. Та-дам! Стиральная машинка «Индезит». Индезит! Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле, блядь. Даже в бой! Украинскую стиральную машинку. Слава Украине!